Всем привет! Сегодня коротенькое видео о том, как сохранить петунию на зиму. Вот я себе оставила 2 куста петунии, которые хочу сохранить. Вот такая петунья. Название я ее не помню. Очень красивый цвет, и она очень обильно цвела таким большим огромным кустом и очень много цветов. Это петунья из серии софистики Blackberry. Это будут у меня маточные растения, сохраненные маточные растения. И этот же куст будет расти из собственных корней на следующий год. Итак, как мы будем сохранять вот такой куст? Значит, его нужно обрезать примерно сантиметров 5 от основания. Жалко, конечно, обрезать цветочки, они еще цветут, но это все нужно. Вот обрезаю макушечки, оставляя 5 сантиметров от основания. Вот такой у меня кустик получился. Обязательно убрать все сухие листики, которые есть, общипать их. Все сухое. Из оставшихся стебельков будут появляться новые листики. Вот сейчас я вам хочу показать. Они уже появляются, но только растение было очень большое. Вот смотрите. Не знаю, видно вам или нет. Вот смотрите. По всему стебельку появляются новые листики, новые отросточки. Но когда мы так приведем в порядок цветочек, подкормим его, он начнет расти, не тратить свои силы на цветение и будет выпускать новые отросточки, которые весной можно будет взять за череночки. Снимаю все сухое. Обязательно снимать все сухое. Следующее, что я делаю, это рыхлю грунт. И позже я буду снимать верхний слой грунта. Снимаю верхний слой грунта. Чтобы потом положить новый питательный грунт сантиметр полтора примерно. Хорошая, очень хорошая корневая. До 2 сантиметров я сняла грунта вот так. Примерно сантиметра 2. И к этому же объему добавляю свежий грунт питательный. Это грунт универсальный магазинный. Куплен в магазине. Свой садовый я не брала, потому что он тяжелый. Его нужно обрабатывать от вредителей. Немножко вдавливаем. И осталось пролить удобрением. Проливать я буду вот таким удобрением универсальным. В нем есть азот, фосфор и калий, который нужен растениям. Вы можете проливать любым удобрением, которое у вас есть.
Главное, чтобы там были микро- и макроэлементы, которые нужны для растения. У меня уже разбавлено это удобрение в 1,5-литровой фляге. Это удобрение разбавляется колпачок на 1,5 литра воды. Хорошо проливаем. И в таком виде оставляем растение до весны. Весной, примерно в марте, можно снимать с него черенки, высаживать, черенковать в грунт. И у вас будут новые такие же растения. Это растение у меня будет маточное. С него я буду снимать череночки примерно в марте. И это же растение останется, этот же маточник будет цвести на следующий год у меня в кашпо. Для хорошего роста и чтобы растение очень хорошо перезимовало, я буду удобрять еще не только этим удобрением универсальным. Можно удобрять кальциевой селитрой. У меня есть биоглобин. Я буду чередовать эти удобрения. При каждом можно амофоской удобрять. В общем, любым удобрением, которое у вас есть, но желательно чередовать один раз одним удобрением, второй раз другим удобрением, чтобы растение получало побольше разных питательных веществ. Сегодня я еще буду заниматься бегониями. Нужно их подкормить. В общем, привести в порядок. Эти еще пусть подцветут, хризантемки, они еще красивые. А одна у меня уже отцветает, уже тоже буду обрезать ее, ставить в летнюю кухню на хранение. Вот такой у меня есть цветочек, королевская пеларгония. Купила ее в магазине в уцененном товаре. Был один стебелечек, сейчас уже разросся, вот такая вот она хорошенькая уже стала. Это серия Ариста Мона Лиза. Сейчас буду заниматься второй петунией. Точно так же обрезать примерно на 5 сантиметров. И хочу вам сказать, что даже сейчас можно вот такие стебелечки можно черенковать. Вот, допустим, я сейчас вам покажу. Вот такой маленький череночек уже можно черенковать. Опускать в грунт, накрывать пленочкой, выдерживать температуру световой день. Вот такой череночек маленький. Он прекрасно примется, но при условии, что у вас есть дополнительная подсветка, есть теплое место, есть, ну, в общем, температурный режим хороший и дополнительная подсветка. Но я этого сейчас делать не буду, так как у меня очень много цветов, и у меня не хватает места, совсем не хватает места для цветов, и нет теплицы, нет ничего. В общем, все это буду делать весной. Когда увеличится световой день, уже не нужно будет подсветки. У меня подсветка есть, но она будет у меня для новых цветов, которые я буду высаживать семенами. Ну, а эти как бы уже буду черенковать весной. Убираю также все сухое, ненужное, сухие веточки, уже отжившие свое, сухие листочки. И точно так же, как и у первой петуньи, прорыхлю верхний слой грунта, сниму его где-то 1,5-2 сантиметра и просыплю новым грунтом и пролью удобрением. Вот так петуньи у меня будут зимовать до весны. Еще чуть не забыла вам сказать, что обязательно все растения, которые вы заносите в дом после улицы, нужно обработать препаратами против клеща, паутинного клеща. Я уже один раз обрабатывала все свои растения, но их нужно периодически обрабатывать, чтобы этот клещ не возобновлялся. Вот сейчас привели в порядок петунью, пролили удобрения, а сверху можно взять брызгалку цветочную, разбавить препарат Привикур или Актара по инструкции и сбрызнуть листовую массу этими препаратами
или тем, или тем. Можно даже соединить их вместе, но в пропорциях наполовину. Те, что заявлены в инструкции, одного препарата и половину второго препарата соединить и сбрызнуть листовую массу от паутинного клеща. Также можно пролить землю этими же препаратами, потому что паутинный клещ может жить, и он и живет в грунте. Чтобы обеззаразить грунт, можно пролить грунт и сверху сбрызнуть зеленую массу. Это нужно обязательно, потому что паутинный клещ обычно, когда заносишь в дом все растения, он возобновляет свою жизнедеятельность и начинает развиваться. И поверьте, растения съедаются буквально за неделю. Чтобы такой неприятности не было, лучше обработать. Препарат Привикур, Леоктара, в общем, любой препарат против клещей. И им же обеззаразить и почву. Вот такие у меня получились петуньи. Они у меня будут нарастать зеленая масса до весны. Весной я буду снимать череночки, высаживать их в грунт. И у меня будут новые растения, новые петуньи. И уже не нужно будет покупать ни семена такие, ни череночки. У меня будут свои прекрасные цветы. На этом все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.